І всім привіт, друзі! Ви на каналі Самішка І сьогодні з вами буде Дідуя, сфія якого я не покажу. І буде міні-розпаковка з аврори мультимаркету. І вже зараз ми можемо починати. Вам приємного перегляду, а я відкриваю. Перше, що мені попадається на очі, це такий ноутбук Ой, скетчбук тих, так. Скетчбук тут. Просто тупо білі сторінки, вони дуже гарні. Я отак. Такий е, перший скетчбук, він дуже-дуже гарний. Тут багато сторіночок, Там були ще гірчичні і е, фіолетовий такий лавандовий колір. Цей скетчбук один из усіх моїх 25 скейских ну, там блокнотів. великий отакий. один. Мені він так подобається. Ой, там просто дедушка сидить. Так, следующая штучка, яка попадается мне на глаза, це блесточки для мейкапу, для волос, для ногтей. Це все в оборі. Вот у меня так классно. Я сама в шоке на самом деле. Покажи. Цель, сейчас ему не попадается цель. Мне приезжала такая посылочка, и в ней был такие мини-пакетик. Я решила отдать Мике. Сын трошки в э -э -э, дороге помялся. надеюсь, ничего страшного, Мика не обидится. Так, просто здесь секунду. Кьюти Герл, тут тут, тут виналики всередині у нас. Это посылочки такі, Всередині. А ну. Так, перше, що мы бачим із середини, це така цукерка. Больше На наживательная цукерка схожа. Так я вкидаю. Наступна чупс с виноградом. Нико насправді справдил больше мяч Так, вот тут такая а, это жуина цукерка, не знаю, ця, и две такие резинки. Це точно для Ники, Так, они угадали. Прям, прям. Так, наступ на что они дідусь дедушка? Такі резиночки. Это две черные, две розы. Так как я хожу на танцы, у меня было много выступлений, еще будет тоже много. То есть Ой, мне Ой, надо много надо... резинок. Так, ну тут вода, яку я брала с собой. Так, следующий Такие две резиночки. Чуть две одинаковые. Так, о, канцелярский ножичек. Последняя на сегодня штучка и сердечко канцелярский ножик. Сейчас попробуем им рюкзак упал. Что-то разрезать, ничего страшного. Там были еще розовые, голубые и сиреневый, по-моему, не знаю. Я решила взять вот такие. Березонки. Мне нравится. Сейчас будем что-то резать. Я взяла какие-то листочек, не, не знаю, это просто то есть. Листок обычный. Сейчас я попытаемся порезать. Это моя первая риска в жизни. Это очень волнительно. Ох, я не уверена, что он в Париже. Разрежь а как им резать надо? Скатерть в Париже. Как им резать вообще надо? Я конечно. дедушка помиг разрезать. Все, уже два кусочка. Надо вот так держать и, короче, резать. Вот так мне дедушка сказал. Не так страшно. Режи. А я то его вообще стороной режу. больше что нет. Я еще не умею им больше вот. <режит> Капец. Ну, нормально. <режит> так, ну и все. На сегодня все мои покупочки. Сейчас я их складу. И я заметила, что тут сердечко занимается. Его можно одеть и снять. Мне больше сердечком нравится. Вот это же сад, я кос... Не очень что-то. Сейчас я яркость. О, нормально. Ой, господи, как это прикольно. Первый раз я ски... бачу. у я сердечком никогда в жизни своей не бачу. На самом деле... Э, так, господи, тут надо его еще классный понятие. Поняла. И это еще не все, походу, я забыла. Да, ребята, это еще не все. Я еще купила вот такой прозрачный... Это последний точно. Купила еще вот такой себе прозрачный, э, типа, блеск для губ. Я не знаю, как это называется. Бальзам, что Кокос. Я сейчас не буду, наверное, это делать. Ох, ты, ж, я, Гу... Ой, лучше пальцем, бо я испачкалась. Прозрачным на, на, на хумбу. Ладно. Еще хочу сейчас попробовать губу подвезти. Я не знаю этим ч там. Короче, я кем-то подведу сейчас. Если надо тут на такие подводки для губ, только жить. Я сделаю, потому что она реально очень прикольна. На камере погано видно. На реальной жизни должно это красиво. Я сначала решила попробовать розовый. Я сделала два розовые и красный. Не знаю, какие из них лучше они будут идти. Сейчас идем до света. Итог, по-моему, оно очень красиво. На самом деле, но оно что не впало. Короче, там погано видно трошки, но... От красной уже капелюшка лучше. Я буду красным, красным пользоваться, розовый. Я бы даже сказала, по сравнению с красненьким, так себе видно. Прям погано-погано. Красный тоже так себе. Но лучше, чем розовый, поэтому... На губах красный на самом деле почти как розовый цвет. Мне нравится. А ну, а на сегодня все, Люблю вас, всех, мои ребятки. Тёмки, любки, обнимашки. все, Всем пока.